Хорош. Так. О, да. Зашибись. Хорош! О, о, я но... думал, ты там сейчас. Не-не-не, я там перевер... меня перевернули там. Я остановил атаку их. Атаку бей давай, атака. Подожди ты. О. Хорош. Бэтмен, блин. Ты летать вообще должен. Я Бэтмен. Это ты летать должен. У тебя машина летающая. У меня не летающая машина, Алёша. Алёша, у тебя самая летающая машина на свете. Ага. Блин, да как? Браво, браво. Я думаю, ты бы сейчас бы мне скинул в центр и все, и мы бы забили гол. Бей давай. Хорош. Я про... Давай, давай, замыкай. Целевая передача. Бэтмен. Ты чё где спишь там? Зачем ты мне сюда дал? Пропусти, пропусти, пропусти. О-о-о! Ты вынес что ли? Да. Давай, Back to the Future. Ты тоже забей. Чё один Бэтмен забивает? Всякие передачки выдаю. Так, ускорение. Вот тебе передачка была шикарная. Такая шикарная, там, блин, меня опередили. А я тебе чисто на пустые ворота даю. Ага, сейчас нам забьют. Хорош! Я... Вау, просто вау, нигер. Херач. Давай. Я еду. О, отбил! Дай мне назад пас. Переда... Ай, ладно. А здесь... Сейчас ударь мне назад просто. Вот, вот так. Блин, я не попал. Давай, херач, вперед! Давай, давай, давай туда! Надо реально. Давай, на тебя летит, давай! Там же ты стоишь. Хорош! Пау, забил, да. Ого. Неплохо. Блин, отбил. Блин, к воротам летит! Ты меня сшибаешь, понимаешь? Да мне страшно. Оп, оп, блин. Ай! Кирюха! Ты чё, я жду твоего паса. Ай, вот я. Блин. Или пока они ошибутся. Вот они ошиблись. Мазила. Давай, вперед, погнали. Да за... меня сбили, ты что не видел? Меня перевернули нахрен волчком, знаешь, так. Вот тебе хороший пас, хотя я забью. Ты гад, я уже ускоряться могу. Бей! Я этот момент вообще создал для тебя, алё. Алё, привет. На, момент тебе. Вот сейчас. Оттуда, ворота. Нет, не попадешь. Давай для меня момент. Еду. Козлы. Вот тебе момент, удар. Ага, отразил он. Да ну. Упади. Был крутой вираж. Вот момент для удара тебе, Кирюх. Да пофиг уже, я ударил. Кто меня толкнул так сильно? Я тебя не трогал сейчас. Я трогал такой мяч. Ай! Ладно. Давай, езжай. Твою мать. Хорош! Ну, мимо. Так, давай сейчас мы
по-быреньку мы их выдернем. И они будут глотать пыль нашу. А тут паскуда. Выбил мяч. Хорош, Кирюха. Хорош, че это упнул. Фу! Гол. Нет. А нет. А сейчас может быть. Да нет! Спасибо, еще толкнули. Я летел за мячом. Ох ты! Да я мяч хотел сохранить. Ах ты падла. Ах ты падла. Ах ты падла. Он не дает мне пнуть мяч. Все, это к нам был. Это падла пинает меня как может. А я вот так вот видел, как отразил. Кира там не было. Кирюха летит прям в ворота. Не ворот летит. Понял тебя. Собачий. А, да хватит меня пинать, Кирюх. Да, блин, ты прям перед мячом стоишь, потому что... И чего? Меня пнул. Ты прям перед мячом стоял. Ого, ты полетел. Да, блин. Шумазила. О, блин, шанс. А! Давай, забей. Ага. Ты где там вообще? Я мимо, блин. На ворота летит. Черт. Ускорения нету. Ох, ты нихрена себе. Ну, заталкивай. Все, мы забили нахрен первый гол. Еще у него ускорение забрал. Да ну, Кирюх. Монстр. А, мимо, как? А, хорош. А, это штанга опять. Блин, перекладина. Ты мазил. Я уже в ворота заехал. Блин, нет. Ай. Мозер вроде не понимает. А в типа опять врезался. Ух ты. Давай, давай, давай. Моя передача. А, хорош. Бэтмен. Это было царски просто. О, я еду. Оба. Вот это да. Победа. Кирюха, блин, где туда едешь? Налево надо. Да, Кирюха. Я правильно ехал. Да ни хрена неправильно, налево надо было свернуть, а ты... Блин, я наверху там летаю, подожди. А, нифига, у меня перебросил. Вот это было по-старски. Так. Отскочи, но не отскочил. Так, забьёшь там один? Бэтмен! Так, прям на тебя. Ладно, да я вижу. Опа! Сейчас отскачет на тебя. Да! Типа просто. Блин. О! Я запасся ускорениями на такие случаи. Блин. На хатрик мне.
Выбей. Я выбил. Блин, этот козел отбил. Так. Едем прямо на тебя. Пошел нахрен, урод! Нет! Не Бэтмену забил, да? Не дали, вот твари. Пошел. Кирюх, не так надо. Я выбил стандарт, я не знал, что в ворот полетит. Ай! Хорош, хорош просто. Да. Я перевернулся. Вот твой шанс. Касаюсь. Попал вообще-то по мячу. Ну не поворотом же. Невозможно сюда поворотом попадать. Возможно. Если ты мега крутой профессионал, то можешь. Но мы не мега крутой профессионал. То есть я отстоял. Ух ты, мячик. Иди, едь на ворота быстрее. Да, я еду. Штанга. Ой, нам бы. Давай, 3-3, мы пока ничего видим. Блин, это я должен... А, там, я там по воротам, оказывается, попал. Но не попал. Ну, это моя передача, это должна быть моя голевая. Маленько не так. Ох ты, а, помню. Как ты не попал? О, я не успею, у меня ускорения нету. Да, он даже не забьет. Конечно, не забьет. Я выбил, если ты ему не поможешь. Если ты ему в этом не поможешь. Так, это передача вдоль фланга. Давай! Давай! Я всех нахрен разбил, смотри. На! Я видел. На! Просто как тебе соседи... Просто два унижения подряд. Ну как подлетают. Ай, еп. Мазина. Ух ты ж, блин, я тоже не попал. Я выбил. Уголочек, сейчас. Уголочек. Хорош. Хорош. Да. Хорош. Хорош, Кирилл. Да ну, давай. Да не залети ты на меня, ужасно. Блин. Могло, кстати, залететь. Не. Ай, промазал. Я тоже пропал. Да как я промахиваюсь? У меня мяча проехал. Ай. Мимо. Ответим. Да ну! И ты забил еще! Вообще-то ты забил. Ну ладно, передача-то плевая всему тебе. Спасибо. Да ну нафиг. Да ну! Лохи, просто лохи, я не могу. Давай. Оба! Рот. Сасамба называется. Ай-яй-яй-яй-яй. Как я вот всегда так рассчитываю, что попаду и не попадаю. Нет! Оба хорош. Ай, толкаются, блин. Тоже мне одного. Да как ты, блин, так? Теперь сушим счет. Просто выбиваем и все.
Даже в атаку можешь не бежать, просто иди сюда. Нет, там на воротах у нас. Лошара. В контратаку можно убежать, в принципе, чего нет. Один можно сушить игру. Хорош. Это как удар по воротам засчитается. Ай. Я опять не добил. Я опять. Да ну забил. Я три раза бил. Зато забил. За минуту. Три гола забил. Да кого? Я, блин, О. За чем ты меня ударил так сильно? Я вообще-то мячик бил. А ударил меня. Какие свои не забил. Это было бы фиаско. Как легко свои забить, отвечаю. Ой, промазал. Да ну! Да! На последней секунде просто. Просто ноль, смотри, ноль. Просто ноль, смотри. Время ноль стоит. А, у них один даже вылетел. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skulls will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. We're so sorry, skeletons, you're so misunderstood. You only want to...